Всем привет! А сколько будет 150 плюс 150? Ладно, можете не отвечать, но сегодня мы все равно будем бої на тракторе. Я його прокручу за 3 минуты, чтобы вас не мучить. Знаєте, можете називати мене підобіром, но на лоу-левелах можно довольно таки получать фан. в ветки а зачем? В принципе, можно же уже получать удовольствие уже на ранних стадиях игры. Иногда бывает, что насосешься от всяких голдок картошечных пацанов на восьмых-десятых уровнях. И хочется трошки оттянуться на нубиках. Во-первых, пока еще не понерфили, я должен сказать, э, посоветовать Т-18. Это просто страшная нагиб машина что она вытворяет на третьем уровне, это просто ужас. И уже сколько лет никто не собирается с ней ничего делать. Наверное, просто картошка думает, что никому не интереснее его как бы и похуй. А на самом деле, может, любители поподнимать КПД, хоть таким не совсем честным образом, ну вот можно даже так вот в педобирню заходить, что раскидывать всех на Т-18. Ну, это такие непоганые случаи. Потом, правда, посмотрят, на чем выиграл и поймут, что вы кусок дерьма. Ну, неважно, вы же получаете фан, правильный И все равно. Все довольны. А самое главное, что картошка вас не выебала в сраку И насрать, что подумают остальные, правда? Ну, а что я делаю сейчас? Э, зашел до долбоебов, как всегда. Они все лопаются, слываются, А я достав скилл и сижу в кусте. Классика. Тут... Нужны железные нервы. Но они в меня есть. Вроде бы. По крайней мере, вот, сидеть в кусте я научился. Вот. Но, да, иногда бывает, психану, потом пожалею. Поэтому не стоит рисковать. Знаете, рисковать можно, когда твою жопу кто-то может прикрыть. А когда ты играешь сам, а с тобой 14 балластов, которые тянут на дно. То не стоит. Уж поверьте. Если вы хотите получать удовольствие от игры. А если вам нравится засовывать ванну с картошку, то пожалуйста. Никто же вам все не запрещает. Да, если честно сказать, этот крысиный геймплей он иногда утомляя Ну, потом ты смотришь, что ты нагибаешь. И тебе попускаю. И тебе не лезут потом в голову мысли, такие типа «А может быть не надо крысить? Может быть сделать что-то крутое? Погеройствовать?» Герои отдыхают на том свете, товарищи. Да, цей закон работает и в реальной жизни. Ну ладно, не будем в философию. На самом деле, я на этом тракторе убийца не так много накатал. Я... Не увлекаюсь в принципе за, за дростом КПД на лоу-левеле. Это просто я вам говорю, что есть такой вариант. В целом бой довольно скучный, поэтому я его обрезал. В общем, на играх я не так много, но у меня на этом танке КПД и опыт сейчас на первом месте на аккаунте. Это просто пиздец. Я серьезно Если вы планируете дальше смотреть мои высеры в интернет, то пожалуйста подписывайтесь на канал. Всем пока. Как видите, это мой новый аккаунт. На самом деле я не гонюсь за КПД, там что не пересоздаю для этого аккаунта. Я просто перешел на европейский сервак. И это, походу, мой первый воин.